Я буквально несколько слов скажу об абсурде. Я долго думал над названием выставки и, скажем так, ковырял понятие абсурда и пришел к такому интересному заключению. Если я сейчас его воспроизведу правильно, Вообще понятие абсурда происходит из ограниченности любой логической системы. То есть вот, то, что не соответствует каким-то логическим нормам, является абсурдом. Но всегда находится некая система высшего порядка, в которой то, что абсурдно для одной системы, в ней считается логическим. Но это вот в математике, если кто помнит, корень квадратный из отрицательного числа. <связь> да, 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 идут комплексные числа, то есть это уже совсем другая. Тут тоже интересная штука получается, что возможно допустить, что существует еще некая логическая система, которая для которой то, что абсурдно, будет для нишей системы. То есть в итоге как бы абсурда то и нет, вот, если понятно, почему я веду И это само по себе абсурдно. Это <связь> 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 Даже не знаю, о чем лучше рассказывать о сюжетах, которые представлены в моих работах, или об истории вещей, которые, из которых, собственно, собраны. Потому что э, здесь есть, например, некоторые штуки, которые собраны из кусков дверей, которая в свою очередь служила мостом через ручей. И здесь на выставке есть один человек, который со мной гулял по этому мосту. И который помогал мне разбирать эти двери. Часть дверей там, наверное, лежит и до, до сих пор, и по ней, возможно, гуляют люди. А, здесь есть, например, некоторые предметы, собранные из остатков детской кроватки и, и полуглевого поддона. Вот. Такое странное сочетание, но мне показалось оно тоже логичным. И что касается сюжетов, что здесь э, разные сюжеты, никак не связанные, возможно, друг с другом, начиная от каких-то скандинавских мифов и легенд, заканчивая э, литературными произведениями современных писателей, или с, сюжеты сказок. Э, например, есть работа, в которой я фантазировал на тему бременских музыкантов, э, что, возможно, они мошенничали, например, и играли под фонограмму. И вообще, может быть, это средневековая четверка Битлз. Ну и все, хватит.